Всем привет, дорогие друзья! В этом видео мы арендовали эндуро-мотоциклы и поехали кататься. 15 марта, еще не высох снег. Это будет немного грязная, но очень веселая покатушка. Заваривайте чайку и погнали! Ай. Здесь мы стояли и прогревались. Нас было только трое, те, кто умели ездить. Остальная часть команды не умела от слова совсем и пока разбиралась с мотоциклами. Да он прогрелся уже, чё ты? А здесь мы уже выезжаем сделать первый разогревочный кружок туда-сюда. А пока мы едем разогревочный круг, я немного расскажу про мотоциклы. Я еду за рулем Pegassi Supermax 300, самая обычная воздушная 300-ка. Как и человек впереди меня едет тоже на Pegassi Supermax 300. Также за нами ехала одна из двух в нашей команде 250-ка. А еще у нас в команде будет две 150-ки, которые вы можете увидеть прямо сейчас. Ну чё, пацаны? Тихо.
что, тоже нейтралку не можешь поймать? Да блин. Да ё. Что говоришь? Очень опасно. Вообще там же типа эти бугры, только там и есть объезд. И тут наш прогревочный круг завершается. Мы наконец-то решаемся поехать в низину, где мы и должны были кататься. Немного объясню. Мы должны были объехать озеро и покататься на мототрассе. Собственно, сейчас мы туда и выдвигаемся.
мы уже доехали до самой низины, и тут, как и ожидалось, была очень хорошая грязь. Вот так сейчас вернемся. Там тоже, скорее всего, будет фигово, но потом дорога нормальная будет. Ты чё, упал? Да. Жестко. Нормально. Хорошо. Ну, приехали. Какой кадр красивый. О, да. Начинается самое прям вкусное. О! Благо мотоцикл завелся, и мы наконец-то поехали дальше. Опасная лужица, скользкая.
да. О, да. Оп. Вот сейчас, наверное, будем давать газу. Ай! Чё? Еман! Это жестко. Кстати, там, скорее всего, сейчас тренировка эндуристов проходит. Можем поехать посмотреть. Да я фиг знает, где они вообще. К слову говоря, мы уехали от всех и остались вдвоем. Я тоже заглох. Давай вот сюда. Да. А? Ну давай, езжай. Только сильно далеко не уезжай туда. Ну вот на тренировку вот эту, туда. Ну вот, как мы ехали вот так, только это туда, дальше. Помнишь, где мы катались? Где я через руль летел, Вова? Заёб!
Блин, ну давай туда. Что-то на мототрассу? Это наверху там. Сейчас как-нибудь объедем, попробуем. Так.
Ай-яй-яй-яй-яй. Тихо, тихо, тихо. Стоп. Блин. Прикинь, что сделали. Собаки, блин. О, да. Блин, так еще засохло это все. Ай. Ну и чё? Я их тоже не вижу. А здесь мы пытаемся отыскать нашу команду. Может, они
Тупо все скрылись уже, я не знаю. Ну, погнали. Под конец покатушки вдалеке мы услышали звуки моторов. Это была наша команда.
что, друзья, так и закончилась наша покатушка. Надеюсь, вам понравился видос. Если да, ставьте лайки и подписывайтесь. Ну а с вами был Милончик. Всем пока.